всіх, хто нам їх приготував, навчи нас дарити цей хліб, ми ради щасливі, хто їх немає. Раз Христа, Пана нашого. Amen. Вітай, Марія. Повна ласки, Пан з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плод лона Твоєго Ісус. Святая. Смачно їсти! Що з'їсти? Так, пожалуйста, бутерброд. А ой, что я принесу. Вот ты аппарат возьмите, да, гречку, девочка, гречку. Кушайте гречку, гречка очень полезная. Ну, конечно. Как новый колорит. Вот, еще и с No prihode jeszcze sygnale francuskie. Ну, значит, не надо. А сегодня мы просто бегаем просто. Ну что, покатались на качелях и кушать пришли, да? Как в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня. И отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в искушение, а избавь нас от зла. А, я пить хотел. Дорогі кухні, я розповів для вас.
butterflies don't have any fun. You know what I mean? Sleep in peace when day is done. That's what I mean. And this old world is a new world in a bold world for me. Це як автобус виїжджає з Московської. Stars